Здравствуйте, мои дорогие. Вот сегодня попытаюсь еще раз снять обзор небольшой участка и нашей погоды. Второй день дует ветер. Очень сильный ветер дует. Задувало в телефон. Плохо получилась съемка. Плохая. Попробую сегодня вот с наушничками снять. Может быть, будет лучше. Черепашка спряталась в домик от такого ветра, даже на камешке не греется, потому что сегодня даже солнышко не пробивается. Рыбок засыпала всех розами, листвой розочек. И вот такой у нас бушует ветер. Прям второй день. Как здесь Краснодарская земля, Кубань славится ветрами. Будем привыкать. Очень сильный ветер. Вот они, мои общипанные курочки. Ветрище, конечно, очень-очень-очень. Ой, хо-хо-хо-хо, ничего себе, как оббила. Не обсыпалась, а просто оббила ветром. Смотрите, ну самое интересное, плоды все на месте. То есть не осыпаются, плоды крепенько сидят. Это значит, она лишнее сбрасывала летом. А все, что осталось, вот так и есть. А посмотрите, сколько листвы. Ветрище просто нереальный. Очень сильное ветрище. Личку я вам тоже покажу, как там салатики сходят. И курочки, жмурочки. Муж прикопал вчера виноград там к забору пучком. Где-то с работы ехал, надыбал виноград. Ну, не знает, какие сорта. Я говорю, посади к забору, посмотрим. Может быть, это вообще винные сорта, они нам не нужны. Земли не так много, будем только столовые сорта сажать. Так что вот так. Вот такой вот ураган. Ветер. Тут у нас во дворе прям в огороде хорошо, тихо. А так стучит. Моя хурма красавица. Это единственные плоды, которые мы поедим с этого огорода. Больше ничего здесь не было. Земля, клубника уже отошла, вишня, черешня отошла. 2 персика, правда, еще было. Зайдем в теплицу. Тут салаты-малаты, укропы. Единственное, что не купили, вот лучок. Лук обычно мы у себя в Русавкино даже сажали лук всегда. И он у нас вырастал. То есть еще целый пакет мы нарезали зелени. Ну вот укропчик. Зашел. Есть тоже какие-то салатики. А вот здесь посередине почему-то пусто. Еще не зашло. Здесь огурцы. Вот они, огурчики. Объели их улитки. Пришлось второй раз посадить. Сейчас теплица полностью закрыта, но все равно накрывает муж. Так что вот такой у нас ветер. Розочки мои благоухают, цветут. Ой-ой-ой. Ветром сдувает капюшон. Так у нас осень
Только вот на елочке отобразилась. Качели перевернула все. Матрасовку. Вот такой ветерок. Эта веточка пожелтела, потому что я сломала. А я думала, это осень как бы. А, это, наверное, она желтенькая была, но ее сломала. Жалко. Все цветочки еще на улице у меня. Сегодня, правда, 9 градусов тепла всего, но днем вроде как обещают где-то до 16, наверное. Пока вот так. Пока здесь. Этот цветочек вообще хилый, там прям вот один листик. Так распушился, так расцвел. Здорово. Ну, черепашка конкретно постучала ей, она даже не вылазит. И испугалась. Вылазь, не бойся. Вылазь, не бойся. Прям на самое днище залегла. Все, уже, наверное, в спячку готовится.